Жизнью по жизни кого побросало начало концы. И новые начала, кто хочет идти по третьему пути, кто готов умереть в поисках сути. Кто в жизни добьется своего, кто за свои поступки отвечает головой, кто не покидает бой, кто управляет точки. Пацанам урбана я посвящаю эти строчки. Улица надзиратель или улица учитель, кто пришел за победой, тут по жизни победитель. Читаем для себя на взлеты и падения, и ценим только тех, кто ценит свое мнение. Кто побеждает, но уважает поражение, кто знает черта свою точку зрения, кто знает точно, что рэп есть в Сочи. Пацанам урбана я посвящаю эти строчки. Строки всем, для кого тусовки значат гораздо больше, чем пустые разборки. Всем, кто считает на фестах и чеках, всем, кто имеет тексты и треки. Пацанам, кто ценят свой став и свой флоу, всем, кто будет жить в сердцах, не войдя в историю. Разные категории, у всех одна мечта. Посвящаю строки пацанам урбана. Норман, диджей, мартини, Амиго, Моу, продакшн, пацанам урбана, Респект всем тем, кто слушает это. Именно вам я посвящаю куплеты. Я дойду до победы любой ценой. 100% не предел, на 100 не стой. Уважая свой стайл вне стиля и моды, мы используем то, что дает нам природа. Уверены на все 100 и даже на 200. Пацаны, урбана не стоят на месте. Поднимая опыт выше, мы выше ставим бланку. Не спускаясь ниже, мы идем в атаку. Рэп не в Нью-Йорке, не в LA, не в Москве. Рэп это то, что у меня в голове. Всем, кто решил чего-то добиться, всем, кто разбивает стереотипы, границы, свободный, как птица, летит к небесам. Посвящаю строки своим пацанам, всем, кто верен в себе и своему богу, не теряет надежд, если строгости много. У кого нет судьи, кроме бога и Эминема, кто, несмотря на критику, остается в теме. Запоминайте, люди, ценители, не судьи. Мнение левые не значит правосудие, ведь наше орудие — это наша правда. И всем, кому не нравится, целуйтесь с моим задом. А эти строки настоящим рэперам, кто не пускает свои слова на ветер вам, пацанам урбана, респект вам за флоу. И если вы за это, давайте скажем йоу. Йоу.